Про найголовніше за 29 серпня поговоримо з Романом Світаном. Пане Романе, добрий вечір, раді вас бачити. Вечір добрий, бажаю всім здоров'я. пане Романе. перед тим, як почати нашу з вами розмову, ми традиційно спочатку звертаємося до нашої з вами аудиторії, до тих, хто прямо зараз дивиться. цей стрім, прямо зараз поставте лайк. Напроток що не сподобається в кінці. Забираєте. Також напишіть прямо зараз коментар. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь. Нам дуже цікава географія наша з вами аудиторії. Знаємо, що вас дуже багато. І Також підпишіться на цей youtube канал, тому що так, ці меседжі які ми зараз будемо обговорювати, їх почуть якомога більше людей. А в період інформаційної війни це точно важливо. Пане Романе, почнемо з важливих, але не втішних для нас новин про те, що Україна втратила один винищувач F-16 разом з пілотом. Час масованого обстрілу в понеділок про це пише Wall Street Journal, видання, і тут одразу треба зазначити, що в повітряних силах вже підтвердили цю інформацію, і тут також від себе одразу додам, що головне для нас це люди. F-16 це лише машина, а головне пілоти, яких зараз вкрай бракує. Але пане Романе, питання до вас: як ви сприйняли цю новину? З яких умов це могло статися? Що вам про це відомо? Та от хотілось би почути вашу аналітику з цього приводу. Но пока не будет подтверждения генштаба или воздушных сил, причем официальное. Я не думаю, что есть смысл, допустим, как-то это проговаривать. Вариантов по потере самолета летчика очень много. У летчика нет права на ошибку за счет особенно на предельно малых высотах, особенно на больших скоростях. При выполнении боевых задач, связанных с теми же с перехватами, ракеты и тех же шахедов на предельно малых высотах. Летчика мы потеряли, царство ему небесное, но он успел уничтожить как минимум три ракеты, один шахет, то есть спас сотни, может быть, сотни жизней за счет своего профессионализма. Ну а реальный расклад по потере, я думаю, только после подтверждения воздушных сил, командующим воздушных сил или генштабом будет смысл какой-то об этом говорить. Пане Романе, чекаємо на офіційне повідомлення від генштабу ЗСУ, як ви сказали, від повітряних сил збройних сил України. Сьогодні також Нідерланди повідомляли від цієї країни, що вони не обмежують використання Україною. в що F-16. Це також стосується і радіусу їх застосування. Про це повідомив командувач збройних сил Нідерландів генерал Оно Ехельсхайм у коментарі носа. Тому запитання пане Романе до вас. Наступне, яку зброю ми можемо зараз використовувати по території Російської Федерації з літаків f 16 ту зброю, яку ми маємо. І можливо, в майбутньому ми можемо отримати ще якісь інші номенклатури озброєння, але поки що про це невідомо. Ну, F-16 16 це платформа. Платформа, з якої можна запускати, збрасувати дуже багато… до 120, до 120 модификаций разных видов вооружений. До 120, в зависимости от самой модификации самого самолета. Потому такой большой спектр вооружений, если его применять, он выполнит довольно-таки серьезные задачи в зависимости от использования самолета. Либо в качестве, допустим, перехватчика, истребителя, бомбардировщика, штурмовика — система радиоэлектронной борьбы, это тоже возможно. То есть там есть очень мощная система РЭП, которая может использоваться в качестве самолета разведчика есть целые гондолы разведывательные, которые дают возможность доставать на сотни километров вглубь территории противника развед информацию снимать. То есть довольно-таки широкий спектр применения самого самолета. Все зависит от тех, от тех обвесов, и тех средств поражения, которые будут с ним передаваться. Плюс уже мы сейчас видим, столкнулись с этой проблемой о разрешении пользоваться, использовать эти средства поражения по территории противника. Причем и по глубине, и по номенклатуре целей. То есть здесь очень такой сложный момент, пока мы его не преодолели. Даже не говоря уже об 16 о тех системах, которые он может вести, мы не получили разрешения на использование тех ракет наземного базирования, которые у нас есть. Атакамсы до сих пор нам не дали работать. Это наземного базирования, да и воздушного. Мы также ждем разрешения на работу с Калпами Стормшеду, которые также могли бы уже давным-давно работать по российской территории, по военным объектам. Дальность 250 километров дала возможность нам как минимум контролировать несколько десятков, а то и сотен военных объектов на этой глубине. Самолет F-16, чем он хорош, он как раз этой многофункциональности, в зависимости от того, что нам передадут, он будет его использовать. Оптимальный вариант, допустим, использовать в режиме наступательном, потому что это все-таки истребитель, то есть он использоваться должен в наступательном, не в оборонительном. Оборонительный ⁇ это один, одна из функций этого самолета. А реальная функция ⁇ это наступление, дальнее средство поражения, которое может нести основное средство, ждем разрешение на использование с передачи естественно ракет, крылатых ракет джаз хотя опять же мы видим прекрасно тут на скалпы на струмшеду добро не получили хотя им уже второй год работает а даже если передадут джазом вряд ли мы получим разрешение на работу этими ракетами по российской территории по крайней мере при этой э, байденовской администрации которая еще не ушла из э, белого дома Пане Романе, протягом цього ефіру будемо повертатися до теми F-16, Якщо буде з'являтися офіційна інформація або подробиці подробити цієї катастрофи, також пане Романе, от стосовно зброї, давайте більш детально поговоримо. Бо радник голови офісу президента Михайло Подоляк запевнив, що нова українська балістична ракета може вражати цілі на відстані 600-700 кілометрів. Тобто ця ракета долетить до Москви, Сочі Саратова. І може вражати ну, доволі значно об'єктивного глибину Росії, але очевидно, що окрім Кремля існує і ряд інших не менш важливих цілей на Росії, які збройні сили України точно будуть вражати найближчим часом. Але питання пане Романе до вас от хотілося б почути вашу аналітику. 600-700 кілометрів. Наскільки це багато чи мало для балістичної ракети? І як на вашу думку, на такі новини з нашого боку може реагувати Путін? І чи в якомусь разі чи може це його стримати від чогось майбутнього? Ну, стратегічні міжконтинентальні ракети ми випускали. Дніпро ми ката розказували Дніпрі. Юж Марш випускав. где-то лет 40 назад выпускал ракету «Сатана» СС-18, Р-36М. Это все одно и то же. Р-36УТТХ, Р-36М2 — это все, это все производилось на наших базах на, на Южмаше. И это 11-16 тысяч километров. То есть это практически вся Россия, как минимум. И, естественно, на этой базе мы можем производить в принципе ракеты любой дальности, которая может, которая может уничтожить любой объект в России, тут просто дело времени, денег, постановки задачи довольно-таки сложный процесс. Баллистическую ракету произвести очень сложно, особенно такую, такого плана, то есть межконтинентальную ракету оперативного уровня там с дальностями, допустим, 600-700 километров произвести намного проще. Один двигатель реактивный, он может быть ну, в основном жидкостный, хотя может быть и твердотопливным. У нас есть очень хороший проект САПСА, он уже работает больше десятка лет. По этому проекту были произведены несколько модификаций баллистических ракет. Вот мы произвели комплекс ГРОМ из этого проекта за деньги саудитов причем очень хороший комплекс получился продали естественно весь весь комплекс там с десятками ракет с несколькими пусковыми установками с системой наведения этот комплекс ушел и причем он был выполнен за деньги саудитов они проплатили целый проект вместе с тех документаций я думаю что то у нас осталось мы в конце концов украинцы и на базе этого комплекса Сапсан скорее всего произведена и это баллистическая ракета, о которой мы сейчас говорим. Дальность 600-700 километров это рабочая дальность такого рода ракет. Боевая часть до полутоны она может нести в принципе, уверенно наведение в зависимости от механизма либо встроенная внутренняя система операционное наведение, либо это по данным GPS навигации это возможность. Любая может быть в принципе, в этом смысле баллистическая ракета не такая сложная, как там по так вот такой дальности. А полутонный боезапас, он выводит из строя ну, практически все, до чего добирает. таки полтон это рабочая, рабочая цифра для большинства авиационных бомб, именно полутонные ФА-500, ну, естественно, для большинства ракет. касту первая калибры, все это вот Искандеры, это все вот пол, до полутонны заряда. Потому, я думаю, у нас такая же самая система будет. Причем вот эти новые, вернее, эти показатели, они даже превосходят по некоторым позициям ракеты «Атакамс» раза в два по дальности. И новые американские ракеты «ПРСМ». Они сейчас «Атакамсы» меняют на «ПРСМ». Там дальность 500 километров. А мы уже можем ну, по крайней мере, тестируем ракету на дальность 600-700 километров. Действительно, в этой дальности, ну, я бы так сказал, сотни, сотни военных объектов. Действительно, Москва, дело в том, что Москва и Московская область, Подмосковье там очень много военных объектов, особенно высокотехнологичных. Оттуда начинается практически строительство всей военной техники россиян. Технологичные узлы и агрегаты производятся в Москве и под Москвой. Потому для нас очень важно как раз именно это направление. Дальность до Москвы 500 километров. Ракета 600-700 километров выполнит боевую задачу, накроет всю Московскую область. Можно сказать, по Волжье будет у нас под полным контролем. То есть это все Энгельсы, Саратовы, то есть это все эти аэродромы, Савослейки. Будут под возможными ударами наших баллистических ракет. Все вопрос в как, во времени их производства и в количестве, в каком количестве мы будем их производить. Если это будет одна ракета в месяц, ну это э, не выполнит никакой практически задачи. Только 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 попугает россиян может быть реально нам для того, чтобы выполнять боевую задачу. Нам треба в місяць производить хоча б 30 ракет. Ракета в Вот на, и когда выйдем на, цей, на цей показатель, тоді можна буде говорить, що ми встановили свою ракетно-балістічку програму. Пане Романе, до теми протиповітряної оборони Україна все ще не отримала усіх систем Патріот, які їй пообіцяли надати союзники. І між заявами про передачу ЗРК і поставками є. Певний розрив про це сказав про це. з посиланням на заяву міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби перед засіданням глава МЗС країн Євросоюзу. На вашу думку, чому зараз передача Україні частини обіцяних систем Патріот затримується? Тут питання більше в логістиці, питання більше політичне, можливо, є якісь. еще другие причины, вероятные, почему мы до сих пор не получили обещанное, и почему это до сих пор обещанное, не на территории нашей страны? Если мы получим обещанные патриоты в том количестве, в котором было обещано, ну, то есть до 10 патриотов у нас будет всего, то часть из них точно пойдет в режиме блуждающих патриотов на линию боевого соприкосновения. Это значит, можно ставить крест на российской авиации. Они посносят, мы вспомним помним, выход, первый выход патриотов на боевое дежурство, на линию границы. Это когда под клинцами пять бортов практически одним залпом, залпом было положено. Тогда, тогда россияне в прошлом году. Россияне потеряли Су-34, Су-35, два Ми-8 постановщики помех. Рыбовских и один Ми-8 ПСС, поисково-спасательную службу. Это все под клинцами в Брянской области легло кучненько. Это выход всего лишь там пары, пары пусковых установок. То есть выполняется боевая задача. И если нам это все передадут, ну, как минимум половина российского авиационного парка останется на российской территории, они до нас не долетят. Патриоты могут сбивать над российской территорией на глубину как минимум 100 километров. То есть у россиян не будет шансов даже КАБы сбросить. Потому, я думаю, именно вот такие, та, такая незавидная участь сильно плохо влияет на руководство Белого дома на данный момент. Они не могут позволить себе уничтожить российскую авиацию или довести до определенного критического состояния. Есть определенные договоренности с Москвой, у Байдена, естественно, или там у рядом стоящих Салливанов с Бернцами. И эту возможность нам не дают использовать. То есть нам не дают достаточное количество патриотов только из-за того, что они могут нанести серьезный вред российской авиации. Я думаю, как только уйдет, тут недолго осталось, несколько месяцев, как только уйдет эта Байденовская команда, будет заходить новая команда. Ну, я думаю, с новой командой, у новой команды, может быть, не будет этих договоренностей, если они, не дай бог, не оставят кого-нибудь из старой команды Байдена. Також, пане Романе, з'являється інформація. От про ті події, які ці ночі були в Білорусі? В Білорусі вночі вперше була задіяна авіація для збиття шахеда російського шахеда. Про це повідомляє білоруський гаюн. Перше питання: навіщо? І чому білоруси збивають російський шахет на свою територію, пане Романе? Ну, дело в том, что что такое шахет? Ну, это до 50 килограмм взрывчатки. Представьте, этот шахет, допустим, плюхнется на Мозырский нефтепрорабатывающий завод. Это, это только по, по экономическим определенным проблемам для Беларуси. Это можно крест на экономике Беларуси ставить. Это одно. и, и самое простое, просто попадет в жилой дом, и белорусы будут хоронить десятками своих граждан, понимая, что их убили российско-иранско-китайские ракеты, или, вернее, шахеты. И это будет ну, довольно-таки большая проблема для Лукашенко. И, скорее всего, он принял решение сбивать все, что летит на территорию Беларуси, не разбираясь, чье оно, откуда оно. То есть он сейчас принял решение, которое повысит безопасность, по крайней мере, белорусской территории. Ну, с точки зрения военной логики, правильное решение его надо было просто раньше принимать. Это раз. И второе, там непонятно, с какой целью заходят шахеды на белорусскую территорию. Либо теряют. Это есть возможность такая. Они могут выходить на наши системы радиоэлектронной борьбы, мы можем их тушить до такой степени, что уже электроника самого шахеда не, не может связаться со спутниками, и дальше он выходит в определенный горизонтальный режим и идет до практически полной остановки по выработке топлива. Но в этом состоянии он тоже опасен. Это возможность есть. Есть возможность того, что россияне специально создавая, пытаются создать там казус были ввести, тянуть белорусов в противостояние с Украиной, то есть вот такими способами, так как шахеды заходят же не с российской территории, а с украинской, они сначала заходят на украинскую территорию, а потом идут в сторону Беларуси. Поэтому тут много может быть причин, и Лукашенко принял одно. В принципе, в этой, в, с этой с точки зрения военной логики единственное правильное решение — уничтожать все, что шевелится, или все, что летит по Беларуси. Пане Романе, для того, что происходит на территории Курской области, повідомляю сообщаю с посланием на аналитика Більд Юлиана Рёбке, что российские войска... Контратакували в Курській області та вибили українські сили оборони з села Корінєва. Водночас ЗСУ днями зайняли село червоно октябрське на південь від Корінєвого на березі річки Сейм. Таким чином, і як повідомляють в виданні Більт, і без взяття Корінєвого вони повністю закрили східний кордон котла, в якому опинилися близько трьох тисяч російських солдатів. Про це пише аналітика Більт. Чи можете ви пояснити, тобто з півдня і заходу він заблокований державним кордоном, з півночі річкою Сейм? Ваша думка і ваш аналіз стосовно того, що нині відбувається в Курській області, і які ми можемо мати плюси з того, що ми зайняли це село, якщо ми говоримо про червоноактябрьськ. Ну, по Кореневу мы стоим на восточной границе Коренева, то есть, а в Коренево заходят наши ДРГшки, выполняют определенную задачу подготовительную, подготовительную, потому рейдовые атаки ДРГ можно как угодно э, рассматривать. А восточную окраину Коренева мы контролируем уже давно. А вот выход на реку Сим, для закрытия, можно сказать, оперативного окружения, то есть там действительно получился оперативный котел, естественно, по северу ограниченный рекой 7, Да, там метров 80-100 ширины этой реки. Но дело в том, что ну, для техники довольно такая большая проблема. После того, как уничтожили три моста, несколько эм, переброшенных понтонных мостов, и дальше будем их уничтожать, можно сказать, что эта группировка россиян на данный момент попала в оперативное окружение. Что с ней делать? Будет зависеть от количества сил, средств у нас, и от противодействия россия то есть пока на данный момент серьезного противодействия по этой ну, большего чем оно было на этом направлении не наблюдается а наши войска сейчас в режиме таком лайтовом я бы так сказал уничтожают эту группировку попавшую в котел с помощью впиви дронов в основном и FPV дронов и артиллерии авиации кстати там неплохо работают нашей армейской авиации вертолеты и штурмовики и истребители, которые выполняют задачу сброса авиационных бомб, управляемых тех же хамеров, то есть там разбирают потихоньку, начинают разбирать этот котел, минусовать те силы, которые в этом котле сейчас находятся. Опять не, так сказать, не, развивая там каких-то наступательных действий. И замкнули степ-бай-степ -степ очень правильно грамотно, медленно подошли к Сейму, к реке Сейм, закрыли ее и дальше начинаем этот котел зачищать. А Коренево — это общее направление в сторону Рыльска, в сторону Льгова. То есть, я так понимаю, в зависимости от количества сил и средств, у нас же не так много, как бы нам хотелось, войск на этом направлении. Потому в зависимости от их количества, от степени, необходимости, ну, естественно, от замысла главкома. ведется планомерная работа по увеличению этого плацдарма. Одна из задач такая стратегическая — это выйти на левый берег Сейма, вплоть до Курска, прикрыться Сеймом с севера, то есть северно с севера с части с востока, и дальше удерживать этот плацдарм. Все будет зависеть от того, как россияне на это отреагируют. То есть пока реакция ну, не похожа на создание такой серьезной войсковой операции. То есть пытаются с помощью некоторых мелких подразделений заткнуть все эти дырки, которые у них постоянно возникают. Разные, то есть сборная солянка. Оттянули мы туда около трех десятков, ну, по крайней мере, по заявлению Генштаба, около трех десятков российских, тысяч российских войск, тысяч тридцать туда уже переброшено. Половина где-то ушло с Восточного фронта, в основном с резерва, половина собрана по российским весям, поскребли по сусекам. Но еще серьезные операции по попытке стабилизировать это направление россиянами пока до сих пор не предпринимаются. Они полностью заняты Восточным фронтом движения в сторону Покровска. Втім, пане Романе, от щодо ситуації на іншому відцінку фронту, речник Лохові запевнив, що на півдні росіяни поновили штурми і використовують проти збройних сил України отруйні речовини. Тут він уточнив, йдеться про Руріхівський напрямок на Запоріжчині та на Херсонщині. Що зараз відбувається на півдні нашої України, Чи дійсно росіяни вони і там активно почали штурмові дії? І отруйні речовини, що вам відомо про це, про які конкретно йдеться, та як це безпосередньо ворогу допомагає в просуванні на цьому відтінку фронту? 2014 -го года використовують гранати определенної К-51, він називається з таким довольно-таки ну, проблемним газом. Він практически виключає человека із борьбы. создает очень большие проблемы, начиная от зрения, заканчивая желудочно-кишечным трактом. То есть и они у россиян эта, эта граната не является химическим оружием. То есть она больше у них идет как останавливающая. Есть, они ее используют, этот газ еще используют даже для разгона от демонстрации. Эта проблема есть у нас, и она не только на, ю... на... на Южном фронте, она вдоль всей линии фронта, включая, кстати, сейчас и направление Курское. Курское, Белгородское, у нас также есть несколько позиций сейчас по Белгородчине, там тоже работаем. А ну и по Югу в том числе. Больших, ну по крайней мере на данный момент каких-то больших, чем были раньше э, боевых действий на Херсонщине и Запорожчине пока не видно хотя россияне пытаются выдавить нас с района в Работина, предполагают наши наступательные действия в сторону Полох и в сторону Васильевки, то есть там также ведется определенная работа с российской стороны по укреплению этих позиций. Есть некоторые такие контрнаступательные операции, контратаки, которые пытаются провести. То есть запорожское направление сейчас Якщо вважати относительно Восточного фронту, вона чуть-чуть потіше, но тим не менше, в такому активному движении. Пане Романе, тим часом Росія почала формувати нову бригаду для підтримки свого групування Сєвер, яка діє на Харківщині. Про це заявив речник от у Харків. Повідомляю посиланням на прес-службу групування. Чи може на вашу думку бути формування добровольчих підрозділів в російській армії? Такою собі прихованої форми мобілізації, і які загрози для нашого групування можуть бути на харківському напрямку, якщо ми говоримо про ось цю нову бригаду, яка формується для підтримки угрупування «Сєвєр», яке діє на Харківщині? Можливо, кількісно вам відомо скільки це приблизно може бути з зі сторони російських окупантів. Ну, бригада это 3-4 тысячи человек, которые, вернее, россиян, которые выполняют боевые задачи, так она до 5 тысяч, если с обеспечением целовым, в том числе. То есть реально это где-то в районе 3 тысяч боевиков, которые после формирования они усилят какое-то из направлений. Хотя, скорее всего, эта бригада сейчас будет использоваться, пытаться, по крайней мере, использоваться против тех сил, которые наших украинских сил, которые сейчас заходят пока в рейдовом режиме заходят на территорию Белгорыча. И им надо эти вопросы решать однозначно там больше сотни километров границы, ее надо закрывать, и вот скорее всего эта бригада будет использована именно для для этих целей, то есть противодействие нашим нашим попыткам контролировать некоторые позиции по белгорочи но это, это, это не быстрый процесс, несколько недель они будут его формировать, растягивать до линии границы. Это оптимальный вариант для них на данный момент, но она не, не повлияет на общую картину боев на этом направлении, не повлияет. Россияне завязли волчанские, завязли под липцами, и дальнейшее их продвижение там маловероятно. Вероятно, как раз обратный ход, наших войск, особенно выход в тыл этим двум группировкам, которые на левом и на правом берегу Северского Донца находятся, в районе Волчанского, в районе Липцев, и нейтрализация этой проблемы. Но это не, это не ближайшего будущего действия, это так растянутое по времени на несколько недель, может быть, полтора-два месяца. Пане Романе, і на сам кінець от, небагато часу нас не залишається, але також от маємо інформацію від ВПС України. Вони офіційно підтвердили загибелі пілота f 16 Він в понеділок, 26 серпня, знищив три крилаті ракети, один ударний дрон БПЛА. От ми вже частково проговорили про це на початку нашого ефіру. Питання, яке в принципі очевидно для всіх зараз, що Росія зараз буде намагатися всілякими способами скористатися цією ситуацією, як на вашу думку, в Кремлі на це будуть реагувати. Які можливо провокації слід очікувати? І як основне цю новину треба сприймати в осередині нашої країни? Ну, Росія можуть що угодно придумувати, ані к тому відношення в прямому смыслі не імені. Тобто в прямому, це, це косвенна, так сказати. их участие, так как летчик уничтожал российские дальние средства поражения. То есть он прикрывал, выполнял боевую задачу по прикрытию гражданских военных объектов в глубине нашей территории. В потере летного состава она очень болезненна. У нас не так много летчиков, как бы хотелось, как каждый летчик на вес золота, да, в принципе, как и каждая жизнь украинца на весь золото. Потому это как раз такая серьезная потеря борт, это уже такая, это уже второстепенная проблема в этом смысле. Ну а причины и там, допустим, действия, следствия, это, я думаю, в течение определенного времени нам ВПС доложит, если примет на это решение. Я бы этого не делал в сложившейся обстановке. Почему? Потому что это все можно рассказывать уже потом, после войны, как, когда, в каких условиях, почему. А тем более будут проводиться определенные мероприятия по дознанию, расследованию катастрофы. И, скорее всего, даже закрытые под определенным грехом, то есть оно будет, это расследование грифовано. А может быть, с нашими партнерами максимум поделимся. А в информационный поток лучше это не выпускать. Ми потеряли летчика, це найголовніше невельнице втрата в тому смысле і для страны, і для сім'ї в покойся з миром друг царство і небесне. Пане Романе, вічна пам'ять, так. дійсно. Ми про, про це проговорювали на початку ефіру. Для нас найважливіші люди. f 16 це лише дійсно машина. Ми ще їх отримаємо, а люди, на жаль, це най... Пане Романе, ми щиро дякуємо вам за цю змістовну розмову. Дякую за вашу аналітику за ваші чіткі відповіді. Да, Роман Світан, льотчик, інструктор полковник запасу Української армії, традиційно відповідав на налоніше питання сьогодні. З вами був Дослав Славйов, Ольга Білан. Прямо зараз поставте цьому відео лайк, напишіть коментар. Ваше місто, ваша країна, звідки ви нас дивитесь, свої думки щодо тих подій, які ми обговорювали. Підпишіться на ютуб канал та побачимось в ефірі на 24-му.